Ой, не знаю уже. Мы с вами общались однажды. Я вашу позицию прекрасно помню и знаю. Даже не знаю, что у вас спрашивать. Как бы все понятно. Можете меня что-то спросить. Ну, хорошо, спрошу. Вот тут сейчас много говорят о саммите в Будапеште. Что вы можете по этому поводу сказать? Ну, так отменили же его. Кто? Как кто? Трамп? Когда? Вы не в курсе, что ли? Вообще нет, Почему? когда он его отменяет? Потому что он его не отменял. Ну, то есть Путин едет на саммит. Да, то есть сейчас согласуют сроки, отработают наши рабочие группы, и будет сами. Трамп что? сказал, что отменяет встречу с Путиным в Венгрии. Когда он это сказал? Кому он это сказал? Вчера, по-моему. Это в новостях как? везде было написано. Надо что в новостях говорят, это немножко не так. Официальных заявлений от правительства да. Соединенных Штатов, что Трамп отменил. Отменил все. Знаете, если почитать твиттер Трампа, то там такие качели, что мама не горюй. Сегодня да, сюда, я понимаю, сюда. что качели, но Трамп отменил. Пока. А я нет. не знаю, может быть, когда-нибудь будет попозже, но пока не будет. Нет, был, был телефонный разговор Лаврова с Рубио. Значит, разговор прошел. Тоже работают... не было, по-моему, Лаврова разговора. И он даже рассказал, о чем был разговор. У него было интервью. Послушайте, а большое... это новости двухдневные. Я уже забыла даже. Честно говоря, мне даже это уже ну неинтересно было даже читать. Что вам интересно? Ну, так я вам говорю, что все отменено. все ну, Я ничего, сейчас, вот, ничего. если не поленюсь, найду. Ну и, и что? Ну и при чем тут этот саммит? Что? На что? Вы надеетесь на что? Вы думаете, что должно... Хорошо, допустим, этот саммит, э, ну, будет. И что? Я не понимаю. Ну, будем договариваться, как завершать этот конфликт. Ну, так Зеленский же сказал, что территории вам не будет отдавать. Но вы же понимаете, что его там никто спрашивать не будет. Ну как это не будет? Ну если бы не спрашивали, то уже бы давно все решили и без Зеленского. Ну не будут его спрашивать, потому что это лицо не самостоятельное. Mm -hmm. О чем с ним... mm -hmm. Никто живет... не имеет права заставить Украину отдать свои территории. Такое Ник... никто не имеет права. А что значит право заставить? Если вам бьюсь, потому что международное право запрещает это делать. Я потому вас умоляю что... про международное право. Вот я вас просто умоляю. Посмотрите на Израиль, где Израиль, где международное право. Почему Слушайте, вы так в другом месте? вот. Э, отказ от саммита мира в Будапеште. Вы после... Вот у нас в новостях, я сейчас считаю сегодня, что после отказа от саммита мира в Будапеште э, россияне устроили очередной ночной террор украинцам. Убивали спящих мирных жителей. Вот Киева, Запорожье убили мирных жителей. М -м? сколько мирных жителей ты двое детей маленьких погибли вы а сегодня три вот беспилотника прямо по стадику в Харькове попали да, зачем да. Детки да. были в да, да. В камуфляже. послушайте Все знаете в же камуфляжи не камуфляжи вы зачем запускали? вы зачем напали на украину и ракеты запускаете и дроны а, а, да, камуфляжи. Здесь То есть, есть, есть вы четыре года камуфляжи не можете э, никак, да? Моск... Не... У нас не стоит задача захвата территории Украины. Ну, так вы четыре года да. воюете, с кому... там, не там, можете там, камуфляжи там, уничтожить. Так мы воюем, -то не с Украиной. Слушайте, воюем с Европу, сколько да? этих камуфляжей в Украине, что вы четыре года их не можете никак уничтожить? Камуфляжи уничтожаете, а хоронят почему-то детей. И сколько похоронили детей за все время? Тысячи. Вы зайдите на сайт ольга, ООН. Зайдите на ольга. сайт ООН и посчитайте, сколько Пойдите, погибло дойдите. детей в Украине Давайте, уже. Зайдите прямо сейчас. Скажите мне прямо сейчас сайт ООН, сколько там погибло. О, боже. Я должна прямо вам что? это делать. А вы ну, не понимаете, не понимает. что дети гибнут? Что когда прилетает ночью в дом, то умирают люди и в том числе дети. Вы в том, этого не при... понимаете? В том, что прилетает? Наша ракета? А, что? Или ваше... а, а чьи это? же ракеты прилетают? Наши ракеты прилетают по промышленным объектам. По а ну так, там вы там представляете, какая там мощная там. промышленность в Украине, что вы ее не можете уничтожить, а наоборот. строил Советский Союз в расчете на то, что это будет территория, возможно, территория А что войны. же эта промышленность украинская только растет, особенно оборонная? Как же вы да, ее уничтожаете? У вас шо? что, что у вас вы что там все косоглазые или что? Что у вас выросло в оборонной промышленности? Ну как это что? Вы шутите, что ну, ли? Что? У нас уже э, десятки беспилотников. Десятки беспилотников украинских. Ага, Только одни беспилотников. Почти ракеты. Почти. Э, ракеты уже за 4 года создали фламинго ага. и полянетя. Где, где фламинго? Где полинги? Все они к нам-то не летят. Как не фламинго, это не, не летят? Полянет. Этой ночью да. летели. Баллистика как? к вам да. летела этой ночью. Потушили и Брянскую ТЭЦ, брянскую, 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 Махачкала, Мордовия, и Таранск. беспилотники летят. Да. И, и ракеты ревятки. тоже. Ракеты поляныця. Ну, зовут... Даже запечатлели. Куда они прилетели? Э -э куда прилетели? В Махачкалу. В Махачкалу? Команцы Махачкалу летела ракета, да. Там махачкалинцы не заметили. С вами зудачи-то прилетал. Я сегодня с ними с ними разговариваю. Послушайте. Послушайте. Я вам сейчас послушайте. видео покажу. Это вам просто по давай, телевизору не показали. Давай, Вы все скрываете. Понимаете, я смотрю. Послушайте. Мы мне. бьем по НПЗ, понятно? По Ничего. НПЗ. За а последние еще? месяцы Украина поразила только 13 НПЗ. Сызрань, Волгоград, Сарахтов. Ухта, Самара, Краснодарский, Рязанский, Афипский, Ильский, Ленинградская область, Башкортостане. А еще в Новошахтинской НПЗ, в Ростовской области, которая горела неделю. Вот в Феодосии, Феодосии горела неделю НПЗ. И вот этой ночью. На НПЗ я закончу, потом вы продолжите. Обычно каждый НПЗ это несколько установок по перегону. Вы взрываете одну. И завод встает. Как по вашему? Конечно. Что, Многие конечно? заводы ваши прекратят. А откуда тогда дефицит топлива? А кто вам сказал, что есть дефицит топлива? А, нету дефицита. Вы у Китая <с> закупать будете уже топливо, бензин. Да, Вы -то этого это не знали? А нету у вас дефицит дефицита топлива. А очереди на заправках это что такое? Очереди на заправках. Я вам сейчас видео покажу. От Крыма Донбасса до ваших территорий. Покажите мне. Так, я не успеваю. Подождите. Сейчас покажу видео. Давайте, давайте. Слушайте по поводу украинских беспилотников, которые мы создали уже за последние три года. Создали этого мыслей. Слушайте, беспилотники, крапива. Дельта, Мавик, Лелека, Пурия, МДАП, ТЛП, Марч, Марч, дроны, это дроны, доставляются на поле боя сотнями тысяч ежедневно. Понятно? Ежедневно. А почему, ваши военные, почему ваши военные жалуются, что у русских беспилотников... Морские больше? беспилотники, подождите, Магура и Си-Бэйби. Это, это английские. Это да наши, вас... которыми мы потопили ваш то, черноморский мы, флот. Что вы, то, что вы топите. Английские. Пусть будут английские, но они вас, ваши корабли потопили. Это беспилотники, которые вырабатывают на украинской территории. А вы бьете куда-то и, и говорите, что вы там нам уничтожаете все заводы, а что-то только дети погибают. По детским Дети? площадкам, по садикам бьете, по больницам. А, а каким, по каким садикам и больницам мы били? Так, да, что уточните. там дальше вы хотели? Я забыла. Уточните, по каким детским площадкам мы били? В Кривом и Роге. В рог. Кривом Роге рог. рог. детская площадка. Смотри, сколько сколько детей в этом году? Погибло? Вы забыли? Сколько детей погибло? В апреле погибло? месяце. Сколько Де детей? Там, по-моему, 13 или 15 детей погибло. Так что ну, уточните, в сетках ООН. А он, какая он, разница он, вам? Большое. Хорошо, давайте. Дети, погибшие ну, в прямом так. роге. Да. А заодно посмотрите, какие, сколько погибло у нас от ваших беспилотников, гражданских. Давайте бы... а, Посмотрите. Давайте. Вот давайте мне. Последний, за последний год... Погибло почти 2000 гражданских лиц. Где? От вашей Где? Так вы же захотели, вы же объявили свою. Вы же нам денацификацию решили устроить деметризацию. Так Это вот, так есть вот. Вам, гражданских, вам гражданских убивать можно, а нам нет, да? Нет, нельзя. Гражданские страдают да, из-за да, вашего рэба, из-за вашего ПВО. Вас, Мы вас бьем по низким базам. А почему прилетают в высотные дома? Какие? Потому что беспилотник которым управляют. Ваш рэп начинает работать, и он теряет ориентацию. И, и попадает куда угодно. Вы не знали? Зачем не знал. ваш рэп? Зачем ваше ПВО так работает? А надо, надо да, завода, беспилотник да, летит да, по Да, Беспилотники да, летят да, по НПЗ. Да, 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 да. Нечего тогда включать рэп и работать? Зачем... зачем ваше а ПВО так делает? Сбилиете? Зачем герани зачем сбиваете? К чему это? Пускай герои летят, куда надо. Куда они летят? Нет. У нас есть видео, целенаправленные прилеты по вот в этот садик сегодня в Харькове прокажаю. Три, прокажаю. три беспилотика подряд, а по поездам прокажаю. в Сумской области в поезд в Шостке. Хорошо, по зачем? Поездам. зачем? Сколько? А по, в Краматорске, сколько? а в Краматорске Столько, по, э, по автовокзалу, когда эвакуация проходила. Зачем? Ракета а в больница в Киеве, Ахмадед, зачем? В, Крама, в, Крама, в Краматорск какая ракета прилетела? Точка У. Точка У, конечно, которая у вас и есть. Нет, ее итальянцы сняли и серийный А, номер итальянцы марш. сняли. То а, есть, да, а в Грозном а, 99-м точка У чья прилетела по рынку? В Грозном? В Грозном 99, -м? 99 -м году, в октябре месяце, точка У на рынок прилетела центральный. А, Там погибли нас... больше ста человек. Кто, туда, кто нас... эту точку У нас... запустил? О, милая девушка, снята с вооружения. Кто запустил, запустил точку У в 99-м году в Грозный? По центральному рынку в октябре месяце. Кто запускал? Кто? Запустил это, это запустили утку в Украине. Нет, инфра... проверьте запустил. информацию. Проверьте. Вот. Проверьте, вот когда... Проверьте. Грозный, октябрь по месяц, русски. прилет точка У по рынку. Точка У у нас снято с вооружения 80 х Снята с вооружения? Нет, они у вас не сняты с вооружения. Вы ими пользовались. И в Краматорск прилетела ваша точка У. Прилетела точка У. Хорошо. А что мы по вашим вокзалам не пьем, а по своим? А а что пока Путин не объявил СВО, стояли все города и вокзалы целые. И точки У никуда не прилетели. Ни по Мариуполю ничего не прилетало. Ни по Краматорску. Прилетал не полу, по Краматорску. Да. По, по, по Да, прилетали. не прилетали точку АУ. Не прилетали. Где? Когда? По Донецку прилетали. По Донецку точку У прилетали. Когда? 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 У, там, с 14-го ну, когда конкретно, когда прилетела точка У и куда в нет. Как же авиации бомбили в Луганск? Как за Какой авиации? Какой авиации? Один единственный был авиаобстрел по Луганской ОВ. ОВА администрации. Там был штаб, там был штаб, там был штаб, били не по По администрации били в Луганске, да, один раз, единственный. А по сугрессу, кто бил? Вы по, вы по пляжу с угры. Вы а, по пляжу били. Да, это вы, да. вы сами ее били, да. да, били, да. Папа, конечно. Богатые, били, вы, убили, конечно, так как вы сейчас бьете. А кто сейчас по пляжам бьет? В Херсоне, в Харькове, кто бьет? Тоже Украина. Подождите, подождите, кто бьет с 2022 -го года? По маршруткам, по поездам, по больницам, по садикам, а по детским никто, площадкам. Никто, Кто бьет? По маршруткам никто не бьет. Кромат... Вот смотрите. Вы говорите, а что в Донецке, вы говорите, что в Зугрессе, по... По... на пляж, а мы, Украина, никто да, никто обстреляла. По поездам мы бьем. Украина, украина обстреляла, по да. погибших пассажиров. А в Краматорске в 22 году опять Украина. То есть Краматурск получается, Украина бомбила и в 14 году, и в 22 году. Только в Краматорске все знают, что это вы бомбили. Понимаете? В Краматорске все четко знают, что это ваша ракета. Что это вы сволочь. вы устраиваете мирному населению. Понятно? Сейчас я тебе скажу, сколько там детей погибло. 4 апреля 25 года, 19.00 вечера. Ракета, выпущенная со стороны России, Взорвалась над районом жилой застройки в Кривом Уроге. Погибли 18 человек. Понятно? И это ваш! Это ваш! Это ваш! Ру! Ру даже! Это и даже Детей не наш. Сколько? Это Детей даже сколько? не наш. Сейчас, я тебе Детей. говорю. Смотри. Вот пишут. 68 человек тогда получили ранения. 68 человек! Ты представляешь? 9 детей погибли, 9. Слушай, 9 детей, тебе мало? За одну за секунду вы убили 9 детей по детской площадке. 18 человек. 9 детей. 74 человека ранены. И это в спальном районе. Прилет ракеты. Слушай, мы живем в 21 веке. Что ты тут сидишь рассказываешь? Тысячи ракет запустили по Украине. Десятки тысяч. Куда вы их запускали? 4 года. Вы же только что мне рассказывали Куда вы бьете? Куда а вы бьете? Вас, я вас спрашиваю. Не Нет. Это не, рап... не рэп. Это целенаправленный прилет. Ты понимаешь, когда прилетает баллистика, или Искандер. Ее очень тяжело сбить. Она подлетает просто за минуты считанные. Ее не, очень тяжело сбить. А кинжалы? А кинжалы, суки, вы запускаете. Ночью. По домам, по украинцам. А по ТЭП зачем бьете? По электростанциям зачем бьете? Зачем Конечно, бьете по электростанциям? Оружие. Чтобы оружие не выпускали. А чтобы оружие? Куда? Конечно. Да. Что вы ага. боретесь? То есть воюете с мирным населением, да? Вы бьете по детским площадкам, по ТЭЦ, вы бьете по домам, да? Да? Лебеди, Это вы так воюете? За страну? Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало. Хватит курить, где попало. Курить... Наталья Селу 100 гривен. Ой, слушай, Шиская, мне уже противно тебя смотреть. Ни совести, ничего. Что ты сидишь? Весь мир помогает Украине. ПВО дают, чтобы вы... Блядь, давай, иди на...